Оноркиллы засчитываются. Ну кто там из 21 сопротивляется? Один. Тоже небось фармит тут сын Альянса. А что тут фармить-то можно? Они не максимально все, я просто не вижу, что меня они все. Какой уровень товара для них оба серые? Слушай, пойдемте в тот предприятие. Это боты. Почему они не защищаются? Сережа, тут еще двое. Слышь, смотри. Трое, четверо, справа, вон они. Бля, они теперь с другой стороны убегают. Я вон... Мы не справляемся. Они на свет ползут, чуваки. Они тут, слушайте, вот эти вот два мудака тут хилятся. Они на бок улетели. Не-не-не, реально. Ну там мамонта поставили, чинится. Хуй вам, а не лук. Здесь еще два. Подойдите, пожалуйста, ко мне, Сережа. Иди сюда. Вон прямо хилятся, сука. Что сделался? Не могу. Вон третий пришел, четвертый, бля. Он опять пришел. В Арсене. Паладин пришел. Изданите его, пожалуйста. Блин, мне не хватает. Ой, Сережа, Сережа. Бля, Леха, идите сюда. Идите к печеньке, вон их там, бля.
И здесь трое было, ёп. Да ну это пиздец, блин. А где можно посмотреть, за них считаются вообще очки вот эти вот конорки? Вот эти, да? Ну тебе можно считаются, для меня не серые. Может там в проге стоит, типа если 100-500 раз умер, то нахуй. Так это обратите внимание, сколько мы чужих только бьем. Во, вот этот вот постоянно ломается, смотрите. Он все время Мгм. вот здесь